Меня зовут Андрей Александрович Камин. Я ведущий специалист ВИЭЛЬ, врач-психиатр и кризисный психотерапевт. Кризисная психотерапия – поле моей профессиональной практической деятельности. Около 30 лет. Я автор метода эмоционально-образной психотерапии «Квантовое турбоиндианство». Как ведущий специалист и психотерапевт я являюсь экспертом мультидисциплинарной бригады амбулаторного и стационарного отделения ВИЭЛЬ. Моему профессиональному мнению доверяют как пациенты, так и их семьи. В самых сложных и острых случаях я всегда готов лично провести экспертную оценку в рамках консилиумных решений ВИЭЛЬ «Второе мнение» и разработать программу комплексной терапии индивидуально для каждого пациента. Если вам, вашему ребенку, вашему близкому нужна помощь, позвоните, мы знаем, как помочь.